И я тоже приехал вечером, прошелся и понял, что этой ночью как бы все закончится. То есть баррикад здесь, ну, под Верховной Радой их точно не будет. Я видел потерянных людей, которые стояли группками, стояли ВВ, солдаты. Вот, и было видно, что они все это сдвинут очень быстро. Вот. И на следующую ночь я решил, что ехать, наверное, не буду. Хай уже без меня разбираются, что-то там такое непонятное. И мне позвонила вот моя, так сказать, бывшая супруга Александра ночью уже, где-то в 12 ночи, и сказала, что там штурм Майдана происходит, значит, его разгоняют, то есть уже поддвигали баррикады, вот, и теснят людей. Ну, я подумал немножко, вызвал такси и поехал на такси, значит, на Майдан. И со стороны европейской ВВ практически дошли уже до сцены, вот, и на институтской тоже они стояли. Я постоял минут пять, послушал, потом со сцены объявили, что всех просят пройти на институтскую, потому что там начинается, значит, опять движение. Я пошел на институтскую, вклинился в эту толпу. Была ужасная давка, неимоверная просто. Там люди сцепились еще этими локтями. Вот. И эта толпа вот это вот еще снизу вверх, то есть это еще какая-то дополнительная нагрузка, она вот как волнами так напирала и выталкивала обратно солдат, то есть там никто никого в принципе не бил, я не видел, что кто-то кого-то бил на институтской, тогда просто давили, то есть те давили сверху, мы давили снизу, время от времени отбирали щиты, потом отдавали их обратно. Людей, которых, которые призывали там, там это все, наверное, материться у вас нельзя, но короче, кричали нехорошие слова, их, их там призывали срочно их бить, их наоборот успокаивали, то есть это провокация, и мы тут просто защищаемся. Вот, людей давили. Ну, много людей там при мне, несколько человек выводили, просто им было плохо. То есть видно было, что они сознание теряют тоже от этой давки. Вот. Мы их вытолкали. Мы их вытолкали за этот мостик, который значит, возле глобуса. И я уже слышал, как значит, я в конце концов я протолкался где-то уже почти в передние ряды, и там кричали, что они уже сами говорили, мы отходим, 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 все типа, не трогайте. Вот я такой очень обрадовался, думаю, ага, мы победили, все. Э, все, они отошли, то есть толпа стоит, мужики ругаются на тех, кто есть, сня... а там сверху еще много людей собралось, вот таких зрителей, там, телефонами снимают, планшетами, кто чем может, то есть кричат какие-то ободрительные слова, а мужики их матерят, значит, снизу, типа спускайтесь к нам сюда. Ну, я боялся, но ну, я видел людей, которые очень спокойно стояли, то есть Улыбались, им было как-то весело от этого даже. Никуда не хотели убежать. Наоборот, кричали там «Стоим!», все время орали «Стоимо!», «Стоимо!». Значит, и все стояли, все стояли, вот. Помню, женщина стояла там где-то сбоку, значит, всех крестила без перестанку Крестила и читала молитву какую-то, значит. Потом а, заорали депутата на баррикаду. Депутат, он давал хоть какую-то гарантию, значит, даже не безопасности, но того, что его прямо сейчас бить не будут. Вот, депутат полез на баррикаду. В этот момент часть баррикады рухнула вместе с депутатом. Заорали, депутата бьют. И я понял, что сейчас будет самое интересное. Вот. Все сцепились. И вот это ну, на фильм чем-то было похоже. Вот. И стояли мы то где-то, ну не знаю сколько, минут пять, может быть, десять. Вот. И вдруг все радостно начали кричать значит, с боков тем, кому было виднее, что там заходят люди с Михайловской площади какие-то толпы, то есть значит, типа наши идут, вот, что Беркут отходит, и мы победили. это было очень тоже классное ощущение, хорошее. Вот, мы отстояли Майдан.